Вітаю, друзі, Давайте спробуємо розібратися в тому, вінігреті, що у нас зараз відбувається. Мирний план Трампа, який не дуже мирний Путін, який не дуже погоджується на цей план. А Єрмак, який взагалі не зрозуміло де він що він зараз, і як він буде проводити перемовини, якщо тот отримає не лише підозру, а й судове розбирательство, де ми будемо чути. Окремі цікаві плівки, міндічали нові. общем багато чого ще. Говорити про все це будемо з відомим журналістом і волонтером Аркадієм Бабченком. Аркадію, вітаю. Вітаю, вітаю. Uh, дивлячись на тебе, і твій трохи фігіваючий вигляд, зрозуміло, що ти теж здивований ти, що відбувається в Україні, але знаєш, Україна звикла давно дивувати весь світ, ну лише себе. Скажи мені, будь ласка, давай почнемо з так званого мирного плану Трампа. Uh, от як ти взагалі пропонуєш до нього ставитись як до мирного плану, як до мертвонародженої дитини, як до проекту, який взагалі не повинен був з'явитися, але якось з'явився. Що це таке для тебе? Слушай, а, э, все, все, вроде все же, да, отказались России от э, мирного плана. Я что-то в последнее не, время не следил. Не, нет не, еще? Не, Чтоб не, там да Песков, же, Песков же говорил, что нет, ничего, подписывать не будем, идите нафиг. Ну, когда туби слова Путина, я сказал, он такое несет время от времени, что я сам в шоке. Отак От і тут Пісков. До речі, це треба нагадати назвадачам, що це найвідоміші говорячі вуса Кремля. А вони розмовляють дійсно і черговий раз заявили, що не підходить їм план. а Потім Путін сказав, що підходить план, і треба відштовхуватись, але від 28 пунктів, які треба розбити на чотири частини, і там обговорювати кожного окремо тому. Питання все ж таки: як до нього ставитись? Тим більше, що зараз американці підтвердили, що росіяни нарешті нарешті. Отримали той план, до речи, який белый дим за секретов, и никто не бачив его ще. Слушай, ну понимаешь, ни до каких сейчас заявок ставиться нельзя до того момента, пока они не перейдут, хоть в какие бы то ни было вообще в принципе действия, да? потому что. Трамп – это мужик, который э, повторяет последнее, что ему положили в голову. Да? Приехал Путин, он хвалит Путина. Приехал Зеленский, он хвалит Зеленского. Приехал Ермак э, в офисе у Ермака обыски. Да? Вот тоже неожиданно Просыпаешься у Ермака обыски. Поэтому э, все это Пока, пока не будет каких-то э, Реальных конкретных шагов Все это э, на грамоты Бумажки, которые будут И откатываться, и переделываться, и обсуждаться И не обсуждаться, и то, и все, и пятое, и десятое В том, вот в этих 28 пунктах Обсуждать их не, не имеет Сейчас вообще никакого смысла э, в, в, в этих 28 пунктах Ну потому что, смотри, ну, у тебя 28 пунктов Россия туда накидала пяток какой-нибудь фигни, чисто чтобы от нее отказаться. Да? И самая фигня, она, естественно, всегда будет пеной в информационном шуме. Украина говорит, что вот мы там типа изъяли, переформатировали все пункты, которые касаются Украины. Но мне интересно, что вы там изъяли? Пункт про выбор через 100 дней? Ну, или что там переформатировать? Да? Поэтому все это мыльная вода на киселе, переливаться будет туда-сюда. Единственное, единственное, что во всем этом имеет значение, это э, пункт о сдаче территорий. Вот это все, это потому что это физическое, да, потому что смотри, ну вот ограничение армии там до 800 тысяч, до 600 тысяч, да хоть до 30 тысяч, какая разница, да. Сейчас, по-моему, договорились до на 600 тысячах. 600 тысяч – это офигенная армия. Такую армию Украины в мирное время и в принципе-то сама потянуть не может, да, такая армия Украине и не нужна, да. Почему идет это ограничение? Потому что если у Украины будет, ну, условно говоря, 700 тысяч, она их будет держать на границе, значит Россия тоже должна 700 тысяч держать на границе, чтобы был паритет. Да? Россия хочет меньше, потому что не хочет их кормить. И Украине, Украине естественно, тоже выгоднее меньше, это естественно. Да? Но э, начинаются разговоры о том, что это ограничение суверенитета, да? юридическое ограничение государственного суверенитета. Безусловно, безусловно, это ограничение суверенитета, никто с этим не спорит. Но это ограничение суверенитета на бумажках. Вот то время, когда бумажки имели значение, оно прошло. Вот оно закончилось, начало закон, заканчиваться так примерно в 2014, а окончательно закончилось в 2024 с избранием Трампа. Все, сейчас мир теперь совершенно другой. У Японии, да, беря в пример Японию, у нее в 9 статье Конституции там записано там, запрет на войну и запрет на право ведения боевых действий. И запрет на армию. В Японии вообще армия запрещена да, по Конституции. Тем не менее, в Японии есть некие силы самообороны, которые не называются вооруженными силами, они называются силами самообороны. И у них там подводные лодки, танки, самолеты, вертолеты, звездолеты, там чуть не авианосцы, да. Пожалуйста, запрет на армию на 600 тысяч, ну окей, зато у нас будет там 800 тысяч самообороны там, или 3 миллиона, да, сколько захотим. Сколько, какова численность штатного цахала в Израиле? Я вот не знаю, 100 тысяч, 300 тысяч, я понятия не имею, да? но я знаю, что когда там что-то начинается, типа 7 сентября или там войны с Сирией или в Ливане или где еще хлопай, 5 миллионов резервистов мы имеем, вот как с куста, да, со всего мира все приезжают, и пожалуйста. Поэтому премьер-министр Японии, смотри, когда встречалась с Трампом, Трамп был в кепке мага, да, make America great again, а премьер-министр новой Японии сделала новый слоган «Япония возвращается», да или, да, или «Япония снова в игре», да. Я не помню, как там «Japan, Japan comeback» или как она там по-английски -по -по этот слоган у них звучит. То есть это, это все на бумажках. Но единственное, что имеет значение, это э, сдача территорий. Потому что это будет происходить физически. Да? Физически армия отходит, туда физически заходит противник. И чтобы их вернуть, нужно будет действовать тоже физически. Не бумажками а физически. Его нужно будет атаковать, и он там окопается. Егазы там накрутит, колючими проволоками все заставит, и зубами дракона и так далее и тому подобное. Это новые тысячи и тысячи, десятки тысяч смертей. Да? Смотреть, что мы имеем. Мы имеем, в данном случае у нас ситуация проста как выключатель. Там только две опции, никаких трех других остальных нету. Вкл-выкл, подписываем, не подписываем, соглашаемся, не соглашаемся. Да? Если соглашаемся на отвод на отдачу территории, на отвод украинской армии оттуда, что мы получаем? Что получает Украина? Украина не получает ничего, кроме возможностей. Россия получает все плюшки. Вот Россия получает все реальные плюшки в реальности, в реальном физическом мире. Она получает, Трамп ей чего там только не обещает, возвращение в G8, снятие американских, как минимум, санкций, возвращение торговли, там, дележ нефтяного рынка, содействие по развитию Антарктиды и так далее и тому подобное. То есть просто красную корошку он Путину выстилает. Украина не получает физических плюшек вообще никаких, кроме возможностей. Вот Украина получает возможности. Возможность восстанавливать энергетику, возможность не быть под террором шахедов-кинжалов, возможность реформировать армию, что необходимо возможность там, наращивать снова вооружение, возможности, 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 а самая главная возможность – это возможность провести выборы. Это возможность провести выборы, потому что при этой команде государственных управленцев я не вижу ни одного позитивного сценария развития событий, я не вижу ни одного варианта, в котором Украина могла бы победить. Да? Вариант второй не подписываем. Но опять же, при данной сложившейся ситуации я опять не вижу никаких предпосылок к тому, чтобы Украина могла как-то сломить ситуацию на фронте. Сейчас орки, да, там в принципе движение не, не особое, да, это скорее тактические колебания туда-обратно. Но это сейчас, да, это пока полгода там на США не участвуют в украинской войне, не поставляют там средства ПВО. Мы видим, что уже на данный момент Украина в некоторых атаках пропускает до 40% шахедов, там, кинжалов и баллистики. Да? До 40%. То есть, это мы... в принципе, мы возвращаемся в ситуацию там, 2003 года, когда Россия просто вот пальцем тыкала, хочу разбомбить этот завод, этот завод, и в 50% случаев у него получалось. Да. А потерял мысль, значит, если мы не подписываем. А, вот, и тем не менее, эта ситуация на сейчас, эта ситуация на сейчас, какова она будет там через несколько месяцев или через полгода, если Трамп опять полезет в бутылку, да, а Европа уже тоже начинает болтица подзабивать, да, ну, россияне, во всяком случае, ползут. Ну, они ползут вперед. Вот они там за за, на один квадратный метр тратят 500 жизней. Да какая мне разница, сколько орков сдохнет за один квадратный метр? Один, сто, пятьсот. Нет, какая разница. Они движутся вперед, да? И через три года, ну, они доползут до Славянска, в конце концов. Через три года Славянск все равно будет Сейчас, как сейчас Покровск, да? Ну, положат они там еще миллион, да? Ну, какая, какая мне нафиг разница? Да ползут в итоге. Поэтому вот говорят, а как быть с жителями Славянска и Краматорска. А жители Славянска и в этом случае возьмут чемоданы и поедут сами. Либо они будут потом бежать без чемоданов под ударами. Да? И второй ну, вариант. Ну, мы... Маленькое уточнение. Ну, на да, ведь вот я на днях все... Дивился... Uh, дослідження інституту вивчення війни, вони пишуть, що якщо залишаться темпи, такі, як є зараз у Росії, то в кращому випадку вони захоплять uh, крамік і Славік десь в серпні 27-го року. Але це якщо залишаться такі темпи, при тому всі вказують на те, що зараз зменшиться темп мобілізації замість 37 39 тисяч на місяць. Останнє зараз офіційний Росстат показує 20 21 це до речі, гарний індикатор такий, який мені подобається. А ще є інші ну, скажімо фактори, які впливають. Тож при тому, як з одного боку, так і з іншого. Тому тут же така знаєш. Ну не лінина історія. В мене до тебе тоді запитання. Скажи мені, будь ласка, ну ніхто ж не буде сидіти на березі і спостерігати, як все буде далі? Ні, будуть діяти, а, ще раз. Хто буде діяти діяти Мило, буде робити щось і Україна, і Європа, і Росія одночасно, тому що кожна зі сторін зацікавлена тільки в своєму варіанті. Ну при тому, що у Європи і України більше точок об'єднання на якогось в з якихось тем, ніж у Росії з будь-ким Росія взагалі проти будь-чого окрім капітуляції. Єдине, що хоче Путін, це капітуляцію. І до речі, от останній виступ я не знаю, дивився ти те, що він виступав, не дивився. Але головна теза все супер. Мене все задовольняє. Ми рухаємось. Я єдине, що не зрозумів, він вже захопив Ужгород, чи ще тільки на наступному тижні планує? Ну, якщо так, і то хочу тебе запитати Путіну. Взагалі кінець війни ж не потрібен. Ну давай чесно, ну не потрібен він йому, а росіянам потрібно чи ні. Путину конец войны нужен? На это, слушай, это ну, не конец войны. Давай, мы. давай, давай сразу сначала, давай сразу сначала разберемся э... с дефиницией. Давай разберемся да, с да. дефиницией. Да. Кинец это никакой... войны. Какие войны. может? Это быть? не конец войны. Давай еще раз. Это не конец войны. Это перемирие. Кинец Надо понимать этапа. сразу. Это Кинец пауза, этапа. контракт. Кинец этого этапа. так. Але, какие может быть? Заморозка, первое. Друге, якісь там домовленості або просто припинення вогню в стилі АТО. І ти розумієш, тоді будуть і обстріли, і бойові дії, і все інше, але не така активна фаза, і тил не будуть обстрілювати. То в мене запитання: якщо Путін, не досягнувши бажаного, не захопивши Донеччину, Скаже Окей, я йду на зустріч, хочу зберегти слов'янські народи. Там Різдво на носі припиняємо бойові дії. Хоча в мене є інформація, що буде заявлено про те, що припинення бойових дій буде з 31 грудня по 14 січня. Це так, анонсик невеликий, а вкрай верогідна така історія, тому що путіну треба хоча якось відреагувати і Трампу щось запропонувати. От не каже, як завжди, два тижні перемиви. Хоча це теж питання. Так. от, Его не повесят властные элиты, если он закончит так, не про людей, взагалі на улице, их никто ничего не спрашивает, Это плебс, плебс никто не спрашивает. Элиты будут задоволены таким кінцем? Слушай, ну когда мне эти вопросы задают там 25-летние украинские журналисты, я понимаю, ну Слав, ну, ну, ну ты я же хочу, что не не в России жил там, что-то. Лет, длечам, лет длечам, 10, длечам, наверное, длечам. ты жил. Ты же лет 10, если не ошибаюсь, жил там в России или сколько, где, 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 где там. Еще ты, раз, же, ты же знаком с ними, со всеми. Знаком, но еще раз скажу. Дивись, мне колись, я тебе короткую историю расскажу, мне колись то э, знайомив э, пан Роднянский, это был в 2000, в каком году был Беслан, ты не помнишь? 2003, 2003, 2004, Третий, четвертый, кажется, третий кажется, четвертый. или 2004. Так вот, мне в этом году познакомил э, пан Роднянский, известный э, кинопродюсер, с Ой, вилетіла з голови Ернстом, Константином Ернстом. І я тоді запам'ятав дуже цікаву фразу, яку тоді сказав Ернст. Він сказав, що в Росії є чітка стратегія, при будь-якому при будь-якої зміні цієї стратегії може змінитися країна. Тому вони не відходять від цієї стратегії. В них стратегія все ж таки знищити Україну. Давай відверто. Тому в мене запитання до тебе, тому що у нас велика кількість людей, ти знаєш це, живуть історію цих перемовин, вірять всі перемовини, і мені не потрібна твоя відповідь, Мені потрібно, щоб ти відповів нашим глядачам. Скажи мені, будь ласка, чи задоволить це такий кінець, наприклад, або тимчасова пауза в бойових діях еліти, які сьогодні непогано живуть на цій війні. Ну, давай. Если какие-то элиты чем-то не задоволены, они прекрасно вылетают из окна в Газпрома. Дальше что? Ну, будут они не Дальше что? Ну, вылетят все элиты, а которые Путин сейчас прекрасно может, живут и полетят. Путин, в в каком вопрос. смысле? Как? Слав, ты, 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 ты вопросы не из реальности задаешь. Путин не может вылететь из окна Газпрома. Все, до свидания. Это человек единственный, который там управляет всей страной. Но, знаешь, что я тут... Я вот чему поразился в последнее время. То есть я как бы об этом писал еще в 2011 году, наверное. Да, в 2011 году я писал, я даже почти дословно помню, я отвечал Екатерине Шульман, величайшему ведущему российскому политологу, которая писала про веру в русский народ. Вот сейчас русский народ проснется, 2011 год, болото, сейчас вот русский народ проснется, выйдет, сметет эту власть и построит Европу, демократию и либерализм. Я ей писал, что Екатерина, вы бы на русский народ так особо не надеетесь, потому что если русский народ сметет, кого-то там, да, царя очередного, то на первом столбе он повесит меня, а на втором повесит тебя хотя бы просто из-за фамилии. И вот сейчас 2025 год, да, 4 года с начала войны, и как бы все это было понятно еще в 2011, да, но я вот удивился, как моментально это все произошло, потому что в прошлом году таких нарративов еще не было, например. А в этом году там там не просто антисемитизм, там какой-то черносотенство уже началось, просто дичайшее. Там и Чебурашка у них еврей, и, и Паначевный вот об этом хорошо, он следит за этим, хорошо об этом пишет, и, и там запрещено вообще еврейские фамилии давать персонажам сериалов, запрещено упоминать евреев, запрещено снимать антисемитские фильмы. Давай, запрещено, запрещено говорить, да, запрещено вводить еврейских героев. И вот последняя вишенка радианка на торте, да. Фильм? Это э, хорошие соседи или добрые соседи? Вот хорошие соседи. Вот хорошие соседи. Я, я, естественно, не смотрел, но у меня вот лента наполнена рецензиями, и там, конечно, говорят, это просто, просто чума. Гебельс бы просто аплодировал бы, наверное. Значит, вы но, проявили, но... а вы проявили. Мне скинули тизер семь хвилин. Mm -hmm. Не додивився, не можу я, я серйозно вісь. Я дивлюсь багато контенту, який мені потрібно Я дивлюся Соловйова, я дивлюся Сукабєву. Я дивлю, я величезну кількість пропагандонів, там Мардана інших. Я вимушений їх від тому, що мені потрібно розуміти, які тези вони просувають. Більше того, я перелопачу величезну кількість, але це. Це якась концентрація навіть не людина це взагалі, і навіть не антисемітизму. Це такий треш-треш, я таке бачив тільки в карикатурному вигляді. І я спочатку сподівався, що це така карикатура на антисемітів, а потім я зрозумів, ні. Це серйозне просування, і там про великий російський нарід, який завжди обманюють євреї. і все там взагалі там така чуш. я коли це подивився. А потом, я почитав, что поняла режиссерка этого фильма. Вот, вот, самое главное, это Давай. самое интересное. да? На нее там начались какие-то наезды, и она накатала вот такую простыню в свой ответ, да? что евреи там вечно притесняли русских, ля-ля, тополя, то еще пятое-десятое. И самая главная строчка, у нее там действительно большая простыня, а самая главная строчка. И даже там типа наш великий русский писатель Захар Прилепин на самом деле еврей Евгений Лавлинский. Так вот. Смотри, что произошло, да? Большевикам с 1917 до 1937 года понадобилось все-таки 20 лет. И этим понадобилось, ну, давай начинать отчитывать с 14 наверное. Да, да, хоть с 11 будем начать. Нет, нет, даже не с 11 это, наверное, с Нет, все-таки с 22 это надо начинать отчитывать, потому что переломный момент 22 да? То есть вот им понадобилось 4 года, чтобы докатиться до этой стадии. Молодая, юная, прекрасная поросль. Да, Прилепин, ты смотри, это же камень, это скала, это герой революции, это Котовский и Дзержинский в одном лице, да. И вот молодая поросль уже до, всего за 4 года доросла до того, что сжирает Захара Прилепина, объявляя его евреем Евгением Лавлинским. Ну, сожрет так, я тебе точно говорю, сожрет. Захарушка, когда ты мы с тобой приятельствовали, я бы тебе посоветовал бежать, но нет ножек, нет побега, да, поэтому бегать не получится. да Я куда тебе. съест но, яке он выкормил. Тому я обожаю прилепно никуда не текать. Вот. Я член партии 1905 года, товарищ Путин, произошла чудовищная ошибка. Вот они дозрели до этой стадии, и новая юная молодая поросль сейчас будет жрать там все-все-все. Я думал, что это будет Мельчаков, он тогда был молодой, подающий надежды, но сожрут и Мельчакова. Выросла более новое, юная, новые, голодные поросли. А ты говоришь, смогут ли там элиты на что-то повлиять. Если элиты будут чем-то недовольны, вместо них придет вот такие вот молодые, голодные, как эта режиссерка, и сожрут их со всеми какашками, потрохами, портянками и всем остальным. И это уже началось. Вот давай, смотри, сегодняшняя новость меня прям офигенно порадовала. Южно-окружной военный суд в Ростове-на-Дону приговорил к пожизненным срокам восьми человек по делу о взрыве на Крымском мосту. Все они были водителями-перевозчиками. Это вот когда фур ехал по Крымскому мосту, им сказали, что они везут теплинулиум, а потом бах, и мост упал. Мы невиновны, мы невиновны, заявили они в клетке. Мы все прошли, восемь человек, прошли поли полиграфы. Мы все доказали свою невиновность. Мы полностью сотрудничали. Мы сами пришли в органы правоохранительные и сами давали показания. Нет ни одного человека, который бы на нас давал показания, все свидетели говорят, что мы невиновны, все доказательства говорят, что мы невиновны. Покажите людям правду, мы невиновны, мы невиновны. Ну, то есть, сообщите товарищу Путину, произошла чудовищная ошибка. Я член партии с 1905 года, я не виновен, дайте мне телефон Путина, позвоните ему. А что вы, чё вы ноете, парни, в чем проблема? Вы хотели Крымский мост? Хотели. Вы хотели камни с неба? Хотели. Ну, нате, получайте, держите в обе руки. То есть, все, там докатилось. В 2000, 2023 вот этого еще не было, да, держалось. За год. Фигак вот такой вот перелом, кирдык готово. Прекрасно. Ну я не сперечаюсь, мені подобається а мені цікаво. А наші глядачі хай скажуть: напишіть, будь ласка, в коментарях зараз як ви вважаєте, а, взагалі, в на Росії м, ми спостерігаємо початок аналогу репресії 37-го року в радянському союзі, чи це випадковість? Просто ну напишіть мені цікаво. А що мені цікаво? Напишіть мені. Будь ласка, як ви вважаєте, чи може Путін дійсно от в якийсь момент просто припинити воювати, тому що ресурси закінчаться? До речі, я впевнений, що скоріш росіяни будуть менше їсти ніж закінчаться гроші на війну. От тільки тоді, коли справді Європа припинить купувати нафту, газ, вугілля, залізо. От коли це все відбудеться, от тоді можна сподіватися на якісь позитивні рішення. Бо тоді справді гроші взагалі закінчаться. Але поки що я цього не бачу. Поки що Європа один з найголовніших купців. Російських ресурсів, і це те, за що рахунок чого фінансується війна? На жаль, Китай, Індія теж, але Індія вже майже нічого не купує. До речі, це теж цікавий момент. Трамп при всій його взбавленості зміг задавити цю тему. До речі, як ти вважаєш, от ця історія з Роснафтою і Лукойлом. Вона буде мати наслідки якось масштабуватися в на інші напрямки, чи це таке останнє велике попередження Трампа? Я навіть не, Бо не знаю, що назвав я, я слухав, що там докол щось в Фінляндії що продають закривається всюди, але не можуть всюди. продати. Всю дивись, вони всюди продають і <с> це найсмішніше. Вони не можуть продати величезні кількість країн їх ресурси будуть націоналізовані. Через те, що якщо продати, то, что если продать, то это деньги, которые заплачут россиянам, тогда санкции от Америки, а если нациализировать и оставить себе, то ничего не будет. Это невероятная такая пастка, но это супер история. Ну насколько я понимаю, они выработали такие схемы, вон там сейчас американский эсминец гоняет какой-то российский танкер около берегов Венесуэлы, Венесуэлы. Да? вот казалось бы зачем России продавать нефть в Венесуэлу, если Венесуэла Имеет самые большие в мире запасы нефти вообще, в принципе, да. Но насколько я читаю умных людей, умные люди пишут, что они выработали схему, они продают все это в Венесуэлу, там берег слоновой кости, а дальше Индия покупает эту нефть как венесуэльскую, и выручка России от продажи нефти нифига не падает. Так что, ну да, экономика ухудшается, но похуже у них там становится немножко. Сейчас за войну платят не 5 миллионов, а, я не знаю, там, 800 тысяч, условно говоря. Но в Северной Корее он 40 лет траву вареную жрать научился, и ничего, существует. Так что не, не, я бы не рассчитывал ни на какое обрушение экономики там вообще, в принципе, потому что, опять же, опять же, никогда россияне не жили так хорошо, как при Путине. Но там старшее поколение, помните, еще 80-е, тоскует э, за этим вкусным пломбиром. Э, но, тем не менее, давай вспомним, как жили 80-е, и ничего, могут до, до этого уровня еще далековато. Я б все, на це Я став нагадав, як росіяни жили на початку 90-х. Оце найкраще. І, до речі, я б не Ну, просто... з Марії 1917 до 90 х все-таки 73 роки понадобилось так Що... Зараз це дуже швидко інтенсивна ідея. Замість Афганістану Україна, війна замість... Та ж сама гонка озброєнь, все те ж саме. Єдине, що починається вже падати ціна на нафту. Так, вона поки 37 доларів за барель, але незабаром, якщо 25 буде, Ну тоді ми побачимо повторення один в один сценарію розпаду радянського союзу. Почекаємо, але при цьому поки з'являються цікаві соцопитування від Лівади. Десь я з -зі скепсисом ставлюсь взагалі до будь-яких соцопитувань, але Лівада центр це єдина служба, до якої ставляться уважно мої колеги європейці, і вони кажуть, що все ж таки звертають увагу, дещо зможуть навіть верифікувати, і підтверджують дані. Так от 55% росіян не схвалили б рішення родичів вирушити на війну Росії проти України за контрактом з Міноборони. А схвалили б це 30%. Ну, тож, десь ще 15% в вони ніяк не можуть визначитись, вони за чи вони проти. До речі, раніше не схвалювали тільки 14%, а зараз 55%. Крім того, як повідомляють соціологи, приблизно шестеро з десяти опитаних висловлюють думку, що необхідно розпочати мирні переговори. За продовження війни виступають лише троє з десяти опитаних знову 30%. Тож ті ж самі, от такі ядерний електорат: 30% за те, щоб родичі підписували, 30% за те, щоб війна тривала, 30% за все, що заводи. Найцікавіше, що Прихильники мирних переговорів серед жінок 69%, молоді 25 років, 75%, мешканців села 68% і тим, хто бере джерела саме соціальних мереж. Інформацію з як джерел соціальних мереж, 74%. Найбільше продовження війни хочуть чоловіки, мешканці Москви, 54%. Така міролюбива Москва. І але найдивовижніше в цій ситуації, що схвалення підтримки дій російських військ в Україні залишається високим 74 При тому, зокрема, 43% росіян безперечно підтримують, а 31% скоріш підтримують чи не підтримують. А тож, гвалтування, мародерство, вбивство 74 на 1% більше, ніж у нас завжди. У нас 73% – це кармічна цифра в Росії 74%. Скажи мне, пожалуйста, вот с такими цифрами можно сказать, что в России есть запад на конец войны? Какая разница? Ну, есть. Ну, есть. Ну, нет. Кто их спрашивает? Российский ну... народ не субъект российской политики. Ну, есть там запад. И дальше что? Там был запад на конец Афганской войны. Так она 10 роков тревала. И что? То есть можно игнорировать які соцопытывания, не реагировать взагалі, И в России... Не звертают на це увагу. Чисто ж таки звертают. Ну, и Не, ну, когда-то там, в конце концов, да, тоже там, в 1914-м ходили патриотические черносотенные толпы, вешали евреев и немцев, а в 18 м расстреливали царя. Да? Тоже там 4 года как бы понадобилось. Но сейчас ситуация даже и близко не такая. Когда-то там взрывается все бунтом бессмысленным и беспощадным. Сейчас до этого еще очень и очень далеко. Вот совсем, совсем даже не рядом. Никакой ни революционной, ни предреволюционной ситуации в России нет. Даже близко, абсолютно. Они всем довольны. Ну, ну не ну... всем. Есть, конечно, некие недостатки на местах, но в целом народ доволен. Дякую тебе за сегодняшнее спілкувание. Тримаемся. Все будет Украина. Па Папа. Дякую, Займ. Папа. Друзья, вам хочу подякувати, что вы дивилися сегодня эфир. Я сподіваюся, что... Що... Ви отримали багато інформації для роздумів. Але я хочу, щоб ви також не забували і про підтримку каналу. Це важливо. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте цього приводу. Ну, звідки віддивитесь, поставте вподобайку, поширте відео, підпишіться. Але знаєте, все одне: найголовніше підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднатися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, попри всі зусилля, всяких Ніндічей, Чігівар і інших Карлсонов. Україна вистоїть. Вистоїть, переможе і постане. Тому гуртуємося навколо ЗСУ. Всі ресурси на ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи був цей ефір інформативним, цікавим і корисним для вас. Дякую за те, що ви не пасивні і активні. Дякую за те, що ви комунікуєте зі мною і каналом. І дякую вам за вашу підтримку і для каналу, і для ЗСУ. Па-па.